можем дать Сергею Горошко произнести эти 3 заветных слова. Кого я играю в фильме «Майор Гром. Чумной доктор»? Чумного доктора! Ого, больная. Ты так ненавидел детей, издевавшихся над тобой в приюте, бандитов, пытавшихся отжать твой бизнес, богачей, отравляющих наш город. Я помню всех, кто причинял тебе боль, и видит Бог. Я слишком долго все это терпел. Васенька. Пошла на...